Ребята, что мы имеем? Sub-Zero 648 Pro, новенький. Все, ушла эпоха кнопочек. Никаких ни кнопочек, ничего нету. Здесь тоже все это. Теперь это все вот здесь. А если подержать? Нет? Нет, подожди. Вот. Вот такой теперь у них сенсорный экранчик. И вот тут мы вводим свой пин-код. Это стоять. Где? Вот здесь вот мы свой пин-код вводим. 4 звездочки. И работаем. Так что нету теперь здесь инженерного меню, как раньше под этим грилем. Все это на 600-м фреоне. Все это очень круто. Все красиво. Ну, в общем, и гарантийный ремонт. Запчасти прислали, компрессор, испаритель. Температуру не держит. В испарителе здесь у него дырка. Ну, так думает Sub-Zero. Посмотрим. Так, что я крышку я снял. Вот так это все здесь выглядит. Компрессора уже как на новых биаях стоят друг за другом, они рядом, поэтому чтобы поменять компрессор на холодильнике, его нужно выкатывать. И борда уже тоже как на биаях выезжает. Вот. Кстати, в этой комплектации холодильник стоит 23 тысячи долларов плюс таксы. Туда-сюда 25 плюс установка 26. Ну, в общем, дорогая штука. Ладно, разберемся. Итак, какое я принял решение? Правильно, не в ее, бы в отца. То есть мне прислали полностью эвапоратор в сборе с Heat Exchanger. Вот он лежит, я его уже распечатал. Так бы я, что я сделал? Ну, отпаял бы, отрезал и поменял бы сам эвапоратор, но хрен с ним. Если работать задорого, то работать. Верх разобрал, этот фильтр убрал, сейчас этот фильтр отрежу, расчищу себе здесь место, и запаяюсь. Компрессор менять не буду, компрессор работает. Поэтому не выебываемся, а делаем почти как задумывалось, без замены компрессора. Выкатывать его я, конечно же, не буду. Окей. Старый эвапоратор вытащил. Тут чуть-чуть подрачистил, этот отогнул, этот отрезал. Вон там вот инвертор откинул, все. Там дырка. Где-то там. В общем, теперь осталось, блять, самое сложное. Это вытащить-то ладно. Там отпаял, здесь откусил и кусок вытащил. Но теперь нужно аккуратно это все с новым оператором просунуть, свернуть, выложить и не сломать. Ну и потом припаять и не сжечь к хуям холодильник и дом. Потому что паяться там, блядь, в глубине, вон там аж. За компрессором, за вот этим. Итак, новый ВАП стоит. Стоит, значит. Да, сейчас доделаем. Дома доведем. Блядь, большая проблема оказалась засовывать этот сенсор в середину. Пришлось аккуратненько брать. Аккуратненько. Хвост вот он. Кстати, изоляция почти не пострадала. Сейчас чуть-чуть подлечим. И будем сворачивать бублик, чтобы его там спрятать и приварить. Ну, в общем, такая херня. Ну все стоит, все прикручено. Здесь тоже все стоит, все поставил, приварил, шредеры поставил. Это все свернул. Изолентой я немного эту восстановил, изоляцию. Черной не было, к сожалению. Ну, все, дело за малым. Вакуумироваться, запустить и дособрать.
красоту. Так, ну что, тут уже гриль стоит, почти все собрано. Тонкие шланги уже все заправлены. 100 баксов за них отдал. Здесь уже процесс пошел, уже обмерзает все. Короче, собрать холодильник, щит поставить и все. Готово.